Я вообще очень профессионально. Скажите Скажи что-нибудь про турнир. Да, про Ну что, круто? Круто. Может, Люди Может, Ну это. Такие ТА... сумасшедшие килограммы. ТА в сторону. Нет? Нет. ТА никогда не в не сторону. Ну мало ли. Так, в качестве эксперимента. Нет. Штангу не подадим. Не отдадим, не продадим, а не там не тоже. поменяем. <laughs> там тоже штанга. Классика есть классика все Кстати, здесь... всю жизнь хотел спросить mm. Вот говорят, что тяжелые атлеты Не очень долюбливают лифтеров Это так? Ну почему не долюбливают? В свою очередь лифтеры не очень долюбливают бодибилдеры. бодибилдеры не очень долюбливают Торникмены а, Все эти виды объединяют то, что мы mm. откровенно Любим свое дело В первую очередь для нас например, Это то, без, чем мы... без сарказма? А? Это без сарказма? Нет, без сарказма. Для каждого из нас собственный вид он самый лучший. Без, так, без да. вопросов. То есть, все остальные, как для меня, штанга, тяжелая атлетика, это самый что ни на есть лучший вид спорта. Также эти люди любят своих стальных подруг 400-килограммовых. А Рассекретите, какие у вас планы дальше? Планы дальше? Какие у меня дальше планы? Okay. Да тут даже да, На нашествие поедем. Mm -hmm. Хороший Бли... Да, из ближайшего. Да, поработаем, поразвлекаем народ. А в а, тяжелой да, атлетике? Кроссфит, тяжелая атлетика, гребля. Будем, соревнования а, мы, такие. Да, будем вносить а, спортивный, спортивный дух спорт людям. Наше не спортивное общество, да? Очень Почему не спортивное. Потихонечку все, все больше и больше зрителей, все больше и больше людей, людей в залах. Поэтому спорт потихонечку развивается, любительский. А вот остальное помочь. Спасибо.